Не готовьте котлеты, пока не посмотрите этот рецепт. Эти котлеты вкуснее мясных, кабачки с картошкой вкуснее мяса. Обязательно попробуйте. Это необыкновенно вкусно, быстро и просто. И для рецепта мне понадобится один средний кабачок. Отрезаю у кабачка кончики и тру на крупной терке. У меня кабачок небольшого размера, его вес примерно 300 грамм. Друзья, напишите, пожалуйста, в комментариях, из какого города или из какой страны вы меня смотрите. Я очень рада поближе познакомиться с моими любимыми зрителями. Натертые кабачки отправляю в дуршлаг или в сито. Также кабачки можно переложить просто в миску. Теперь кабачки нужно посолить и хорошо перемешать. Перемешиваем кабачки и отставляем в сторону на кухонном столе минут на 10-15, чтобы кабачки пустили сок. Благодаря соли кабачки дают много сока. 2 крупных картофелины тру на крупной терке. Этот простой рецепт можно готовить все лето. Кабачки сейчас недорогие, картошка всегда есть в магазине или под рукой на кухне. Поэтому обязательно готовьте. Я уверена, что вам понравится этот быстрый, вкусный рецепт. И к тому же недорогой. Из простых продуктов вы приготовите необыкновенную вкуснятину на ужин. Натерли картошку. Возвращаемся к нашим кабачкам, они уже постояли и пустили сок. И теперь тщательно и хорошо отжимаем кабачки от лишнего сока. Отжатые кабачки перекладываем в миску. Для этого рецепта подходят кабачки любого сорта. У меня сегодня цукини. Это зеленый кабачок с темно-зеленой кожурой. Вы также можете брать обычные кабачки со светлой кожицей. Здесь это не важно. Если кожица грубая, кожуру срезаем, а если кабачок молодой, тогда натираем его прямо вместе с кожурой. Хорошенько отжали кабачки, чтобы в них не было лишней влаги. И теперь точно так же берем картошку и хорошенько отжимаем. Отжатую картошку добавляем в миску к нашим кабачкам. Картошка бывает разных сортов. Посмотрите, в моей картошке очень много сока, очень много влаги. И ее нужно хорошенько отжать, чтобы котлеты хорошо держали форму. И нам не пришлось добавлять в них лишние панировочные сухари или лишнюю муку. Чем лучше мы отожмем сок из овощей, тем меньше нам понадобится добавить скрепляющих ингредиентов для наших котлет. Также я хочу добавить в котлеты для яркости, для цвета и для вкуса пару сочных свежих морковок. Тру морковь на крупной терке. Если хотите, можете натереть морковку на средней терке, не на самой мелкой, а на средней. Это уже по вашему желанию. Натертую морковь отправляю в миску к овощам. И для сочности, вкуса и аромата я беру одну репчатую луковицу. Лук мелко нарезаю. Друзья, а я буду благодарна вам, если вы поделитесь этим рецептом с вашими близкими и друзьями. И, конечно, пишите комментарии, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить мои новые вкусные видео. По желанию лук можно измельчить еще помельче при помощи ножа, а также вы можете воспользоваться кухонным комбайном, блендером и измельчить лук при помощи блендера. Нарезанный лук отправляю к картошке с кабачками.
И я всегда обязательно добавляю пучок свежей зелени в овощные котлеты. Сегодня у меня петрушка, вы можете взять также укроп. Меленько измельчаем зелень при помощи ножа и добавляем в миску. Зелень придает и цвет, и сочность, и аромат нашему блюду. Кусочек сыра натираем на крупной терке. У меня здесь 70 грамм сыра, можете взять сыра побольше или поменьше. Тоже по вашему вкусу и желанию. Натерли сыр и отправляем в миску. Посмотрите уже, сколько цветов, сколько красок, и необыкновенный вкус наших котлет гарантирован. Здесь столько пользы в этой миске, просто невероятно. Все витамины в одной миске, и в каждой котлетке будет и вкус, и польза, и здоровье. Мне понадобится 2 яйца. Разбиваю яйца в миску к овощам. И хорошо перемешиваем овощи с яйцами. Все уже практически готово. Приправляем по вкусу солью и черным молотым перцем. Можете добавить по вашему желанию какие-то ваши любимые специи для овощей, для картошки или для кабачков. В зависимости от того, какую приправу вы добавите, с таким вкусом получатся ваши котлеты. Еще раз перемешиваем, и осталось добавить какой-то скрепляющий ингредиент, и уже котлетки можно будет жарить. Я буду добавлять панировочные сухари. 4 столовых ложки. Вместо панировочных сухарей, друзья, вы можете использовать муку или овсяные хлопья. Любой из этих ингредиентов вберет в себя лишнюю влагу из овощей, вытянет влагу, впитает ее. Благодаря этому масса будет хорошо держать форму, и котлетки не будут разваливаться. Теперь набираю немного овощной массы в руку. Можно смазать руки растительным маслом, но я бы сказала, что масса практически не липнет к рукам, поэтому я ничем руки не смазываю. Можно смазать маслом или смочить водой руки. Как вам будет удобнее, друзья? Слепили вот такую аккуратную котлетку и лепим следующую. Этот рецепт котлеток из картошки с кабачками и другими овощами стал любимым в нашей семье. Я готовлю его уже не знаю какой раз, очень-очень часто, практически каждую неделю, потому что овощи сейчас доступные, стоят недорого, и прекрасный, вкусный, легкий ужин готов за считанные минуты. Обязательно приготовьте, я уверена, что и вы полюбите этот рецепт. Теперь нужно запанировать котлеты. Сегодня я использую для панировки кукурузную муку, но вы можете взять обычную пшеничную муку и берем каждую котлетку, обваливаем в муке. Кукурузная мука такая желтенькая, но это не имеет значения, она придает лишь цвет. Выкладываю в горячее растительное масло котлетки и таким же образом обваливаю следующую котлетку. Панирую, стряхиваю лишнюю панировку и отправляю жариться. Очень удобно то, что котлеты жарятся очень быстро, буквально по 4-5 минут с каждой стороны. Жарим на среднем огне, можно под крышкой. Ну посмотрите, друзья, какая красота! Обязательно приготовьте эти котлеты. И я вас уверяю, что ваш муж скажет, что кабачки с картошкой вкуснее любого мяса. Аккуратненько переворачиваем котлетки и жарим еще 4 минутки с другой стороны.
И вот такие румяные, красивые, с красивой аппетитной золотистой корочкой, они получаются очень вкусные, и аромат стоит просто потрясающий. Друзья, котлеты уже пожарились, выкладываю их на тарелку. Вы можете также выложить котлеты на бумажное полотенце, чтобы удалить излишки масла. Но поверьте, слишком много масла в себя они не впитывают. Они очень аппетитные, золотистая хрустящая корочка, внутри вкусный сыр, картошка, кабачки, морковка, свежие овощи. Ну просто обалденные котлетки. И вот такие они в разрезе, в разломе. Это очень вкусно, друзья, еще раз повторюсь и не устану повторять. Готовьте на здоровье, делитесь рецептом с друзьями. Пока-пока и жду вас в моем новом вкусном видео.